Державні реєстраційні служби області тривають реорганізаційні перевірки. Цього разу обласний начальник установи Олег Дробот відвідав місто Чугуєв. Він разом із місцевими очільниками оглянув підрозділи служби, побачив РАКС та відділ реєстрації нерухомого майна та бізнесу. Мета перевірок каже Олег Дробот, полягає в тому, аби якість надання адміністративних послуг в районах області була не гіршою ніж у Харкові, щоб люди, які живуть у провінції, так само могли просто швидко та дешево оформити права на нерухоме майно. Реєстраційна служба Чугуєва. Ревізори цікавить усе до нюансів, починаючи від стану приміщення і покрівлі, до того, якими повинні бути інформаційні стенди на стінах і навіть таблички на дверях кабінетів співробітників. Поспілкувався Олег Дробот із працівниками установи та не обділив уваги. И у громадян которые приходят до службы насколько качественно вам представляет информацию по какому вопросу оби... ну, у меня в просто значит для того чтобы зарегистрировать все объекты которые я имею на сегодняшний день у меня был тут самострой он был зарегистрирован решением суда и поэтому сейчас я хочу внести изменения в вытек поэтому просто я и тут нахожусь. Вас проконсультировали по пакету документов, который должен быть? Да, да. Вот я как раз с ними пришел с этим пакетом документов. Проконсультировали меня это где-то недели-две назад. Я подходил и обо всем э, по существу. Все необходимое я узнал, что необходимо для этой э, операции. Спасибо. Результат мы проконтролировали? Чугуївська реєстраційна служба працює вже понад дев'ять місяців. За цей час, аби налагодити роботу, довелося зіткнутися з багатьма труднощами. Відсутність спеціалістів, внаслідок чого численні черги до пізньої ночі. Всі ці проблеми, каже керівник установи, завдяки спільній праці з обласними керівниками поступово вирішуються. Служба працює без збоїв і громадяни спокійно можуть оформити необхідні папери. Я, Яка чоловік като з реєстраційною службою, которая создана совсем недавно в Украине. Могу сказать, что, конечно, хотелось бы немножечко, чтобы и лучшие условия труда у них были, то прежде всего. Ну и, конечно, более подготовленные, в целом квалифицированные люди. Но ведь этот процесс не делается сразу немедленно. Люди учатся, набирают опыта уже в процессе работы. Попереду є еще много нагальных вопросов, которые потребуют решения, говорят в регистрационной службе. Я знаю, где есть проблемные места и что нужно сейчас первоочередно закрывать. Ну, во-первых, стан приміщень в которых мы находимся. На сегодняшний момент нужно сделать и ремонт, и оснастку примещений, и это мебель, и это, соответственно, посадочные места для граждан, которые видвидуют нас. Соответственно, привести фасадный вид, пандус привести в порядок. Работы много будет. Достался достаточно сложный э, задел работы. Но я думаю, что мы сообща с этим справимся. Э, тем более, что местные власти не отказывают нам в помощи. Вот. И э, также надеюсь на благотворное сотрудничество и помощь, конечно же, Олега Игоревича. Я думаю, что в данном случае уже должны объединяться усилия и районной администрации, и городского совета, безусловно. Вот и государственные службы для того, чтобы все-таки решить вопрос. И мне бы, конечно, хотелось, чтобы условия были в первую очередь созданы и для работников, которые там находятся, потому что большую часть времени люди проводят где на работе, и чтобы клиент, который приходит, чтобы он чувствовал себя там комфортно. Цим згодні й очільники Чугуївського району. Саме для цього вони разом із головою реєстраційної служби області оглянули кілька будівель в центрі міста, які на їхню думку найбільш за все підходять під нове розташування установи. Сейчас ми зіліпарайону смотрілівазмості. Э... создание более комфортных условий работы регистрационной службы. Есть несколько вариантов. Мы посмотрели вариант здания Минобороны, которое нужно ходатайствовать перед Минобороной для того, чтобы они передали в Министерство юстиции и там тоже делать ремонт, расселять. Мы посмотрели, вот сейчас стоим напротив здания военкомата, где военкомат немножко сократился, он занимает только второй этаж, первый этаж абсолютно свободен, поэтому можно переводить сюда здание регистрационной службы. Сегодня мы инспектировали работу регистрационной службы Чугуевского района. И хочу начать с того, что на территории района существует тесный контакт между регистрационной службой и местной властью в лице райдержадминистрации, райсовета и мэрии города Чугуев. Начать нужно с того, что основное помещение регистрационной службы Чугуевского района требует, безусловно, внимания. И сегодня мы на этот счет провели небольшое совещание и с исполняющей обязанностью начальника регистрационной службы службы наметили план действий, как оперативно привести его в порядок и какие первоочередные цели мы в этом вопросе ставим. Потому что, в принципе, надо сказать, что здание находится не так далеко от автовокзала и с точки зрения удобства для граждан, оно находится в нормальной части города. Оно требует и ремонта, и какого-то благоустройства. Этим вопросом мы займемся в ближайшее время. Стосовно кадрового питання із цим в Чугуївській установі проблем нема, каже Олег Дробот. Після оглядин будівель служби перевіряльники завітали до місцевого раксу, що теж є підрозділом установи та є одним із кращих на Харківщині. Ревізор побачив відремонтоване приміщення, поспілкувався із працівниками установи, а начальнику раксу вручив подяку за плідну працю. Этот объект функционирует уже много лет, но в том виде, в каком он был, как бы понятно, что он не устраивал ни нас, ни жителей, ни гостей, которые приезжали. Поэтому нам было принято решение ко дню города, учитывая то, что и в этом году так совпало, что вот городу было 375 лет, и мы хотели сделать подарок и для горожан, и для тех людей, кто нуждается в этих услугах. Поэтому было принято решение городского совета. Мы с местного бюджета выделили деньги. На этом объекте была проведена реконструкция. И таким вот образом у нас получилось красивое, удобное помещение для того, чтобы проводить здесь обряды. Следует отметить, что городской ЗАГС является показательным для Харьковской области. Данное помещение находится в собственности территориальной громады города Чугуева. И благодаря усилиям депутатского корпуса, благодаря участию непосредственно мэра города Чугуева, в этом году был проведен комплексный ремонт данного помещения, и оно является образцовым показателем для всей Харьковской области. Следует отметить, что обряды бракосочетания посещают здесь и заказывают не только жители Чугуева, Чугуевского района, но и жители города Харькова, ближайших районов Харьковской Реорганізаційна перевірка Чугуївської реєстраційної служби не остання. Подібні проводитимуть і надалі, каже Олег Дробот, поки в усіх районах Слобожанщини адміністративні послуги для людей не стануть такими ж доступними, як у Харкові.